Здравствуйте! Я хочу вам показать свою самодельную лабораторный блок питания. У меня тут только вольтметр, амперметра нету. С финансами туго. Есть, ось поставил я кулер для выдува. Ось регулировка оборота кулера на микросхеме. LM317 Т регулировка стабилизация тока регулировка напряжения ну тут включение ось провод сетевой ну лабораторный блок питания я сам сделал вот схема если будет она нужная, я перекину. Извините меня за русский язык, у меня очень-очень плохой русский язык. <клёк> ну, лабораторный блок питания не боится коротких замыканий. 3 ампера, ну там можно, я ограничил до 8 ампер. Тут блок питания из компьютера 250 ватт мощность его. Ну, где-то до 8 ампер я могу выдавить из него. Напряжение регулировка от 0 до 23 вольт. Стабилизация тока от 230 миллиампер до 4 ампер. Я из него выдавливал. Ну, сейчас я вам покажу, какой ну, тест-драйв проведем работу его. Сейчас я подключу и вернемся. Вот, подключил. Вот моя нагрузка. Э -э ну, нагреватель из микроволновки. Э -э в качестве амперметра у меня будет тестер, мультиметр. Ну, подключаем ось. Идет напряжение. Ось если слышно, кулер вращаете. Так, ну, мы сейчас подключим нагрузку. Вот чистый 0. На амперметре тоже 0. Сейчас я поближе, чтобы и амперметр видно было. Поднимаем напряжение. Вот и ток пошел. Это сейчас идея стабилизация потоку. Поднимаем ток. Вот 8 вольт, 1 ампер. 2 ампера, 14 вольт. Так, сейчас вольтаж подниму. Ну, ось 23, 4, 3 ампера. вот нагрузка уже начинает греться. Ну, блок питания, я не знаю, хороший. Но ну, я его еще не, не мучал, не тестировал. Я только его сегодня дособирал. Ну, если вдруг будет схема, Скидайте мне на e-mail. Я вам перешлю. Схему эту. Без проблем. И ну, пальцы вверх. Подписывайтесь на канал. Это было для конкурса Ага Костян. Извини, может, что-то не так. Пиши, я тебе объясню подробней. До свидания.